Телефон 30200. Креативно. Гости и жители Казани, не проходите мимо, мы вас точно удивим. Дворец впечатлений создан с искусственным интеллектом и командой из 252 художников, скульпторов, декораторов, дизайнеров. Создатели Дворца впечатлений предлагают переместиться за пределы пространства и времени, где реальность теряет свою силу. Вас ждут зеркальные миры. Наконец-то мы обгоняем Александра Радищева. Все утро за ним плелись в хвосте. Такой же теплоход, как наш. И все не одинаковые, короче, по Волге ходят практически.